Российский президент Владимир Путин официально объявил, что будет баллотироваться на новый срок. В Кремле ожидают, что за президента будет минимум 80% голосов. Тем временем во многих городах России появилась скрытая реклама от оппозиции. Как они планируют бороться против путинского режима и какой будет путинская президентская кампания? Смотрите в сюжете. Вот такие билборды с поздравлением россиян с новым 2024 годом появились в Москве, Санкт-Петербурге, Новосибирске и других российских городах. Там есть QR-код, наведя на который попадаете на сайт Фонда борьбы с коррупцией и кампанию против президента России Владимира Путина. Наша задача как можно больше людей переубедить, сделать их противниками Путина и сторонников Путина или людей, которые совершенно не интересуются политикой. Мы хотим убедить, что политика важна и что все их проблемы связаны с войной, с мобилизацией, с гибелью солдат на фронте, с ростом цен, с изоляцией России, они вызваны Владимиром Путиным, и нужно голосовать против него. В рамках кампании предлагают агитировать против российского президента и объяснять россиянам, почему не стоит голосовать за Путина. Хотя даже Фонд борьбы с коррупцией признает, что российскому президенту удалось ликвидировать всю оппозицию. Поэтому людей призывают голосовать за любого другого кандидата. К сожалению, в российских реалиях невозможно выдвинуть независимого кандидата, как это мы делали в 2018 году, когда Алексей пошел на выборы. Невозможно. Все оппозиционеры, 99%, которые противостояли Путину, сейчас находятся либо в тюрьме, либо находятся за рубежом. Хотя предвыборная кампания в России по факту началась давно, сам Путин сообщил, что выдвигается на выборы только вчера. Ждали, когда он это сделает. Другого мы не ожидали. Но если Владимир Владимирович чувствует в себе силы, энергию, здравомыслие и так далее, ну, пожалуйста, пусть претендует. Народ сам определит, хочет он его видеть при власти еще в очередной срок или нет. Это уже люди пусть сами решают. Я думаю, что столько событий произошло за последние годы, что стоит многим задуматься и определиться, все-таки стоит ли ему дальше быть нашим президентом или не стоит. Оппозиционный политтехнолог Аббас Галямов считает, что на самом деле многие россияне недовольны политикой Путина. Большинство россиян, которые до недавнего времени были достаточно лояльны к Путину, тоже разочарованы в нем по разным причинам. Все они считают, что он не выполнил, так сказать, своих обещаний, которые он давал на протяжении четверти века. По данным российских СМИ, ставку в Кремле будут делать на позитивные новости и так называемые семейные ценности. Поэтому на период кампании запланировали много праздничных событий. Кроме этого, во время предвыборной кампании Путин будет разыгрывать карту войны с Украиной, убежден старший научный сотрудник Международного института стратегических исследований. Главный урок, который Запад должен извлечь и не забыть, в частности, из начала этой тотальной войны против Украины и всего, что Россия сделала в ней, и всей ядовитой риторики в России вокруг этой войны, заключается в том, что не может быть конструктивных отношений с Россией, пока Путин или кто-то вроде него находится у власти. Выборы в России назначены на 15 марта и будут продолжаться 3 дня. О своем намерении участвовать в них уже заявили 79-летний лидер КПРФ Геннадий Зюганов, бывший депутат Госдумы Борис Надеждин и российский террорист, военный преступник, который участвовал в войне на Донбассе с 2014 года, а сейчас сидит в СИЗО, Игорь Стрелков-Гиркин, а также журналистка из Ржева Екатерина Дунцова. Пока это не все кандидаты. Тем временем баннеры оппозиции в российских городах уже начали демонтировать, а в Москве вообще запретили любые билборды с QR-кодом. Ярослава Марущенко в рамках марафона на телеканале Freedom.